карусель в голове. К концу учебного года я попросил у отца купить мне двухколесный велосипед, пистолет-пулемет на батарейках, самолет на батарейках, летающий вертолет и настольный хоккей. «Мне так хочется иметь эти вещи», — сказал я отцу. «Они кружатся у меня в голове наподобие карусели. От этого мне становится плохо и трудно устоять на ногах». «Держись», — сказал отец, — «не упади и напиши мне на листе все эти вещи, чтобы я не забыл». «Зачем же писать? Они и так у меня крепко в голове сидят». «Пиши, пиши. Тебе ведь это ничего не стоит?» «В общем-то, ничего и не стоит. Лишняя морока». И я принялся большими буквами на весь лист писать: велосипед, самолет, вертолет, пистолет-пулемет, хоккей. А потом еще подумал дописать мороженое. Подошел к окну, посмотрел на вывеску напротив и написал «мороженое». Отец прочитал все это и говорит: «Куплю я тебе пока что только мороженое». Ну, я подумал, что ему некогда, и спрашиваю: «А до которого часу?» «До лучших времен». А до каких это?» «До конца следующего учебного года». Почему? Да потому что буквы в твоей голове кружатся наподобие карусели. От этого слова стоят не на своих ногах, как будто у слов есть ноги. А мороженое мне уже 100 раз покупали.